Ну вот, еще один проект собрал. Магнитофон Mitsubishi середины 90-х, Hi-Fi. В общем и целом неплохая модель, но для ремонтника не очень удобно. Много чего пришлось поменять и починить. Звук не работал. Кое-какие конденсаторы пришлось перепаять. Пасеки разлетелись по всему этому механизму, пришлось очищать. Кое-какую кинематику тоже переставлять с того донора. Вот. Еще одно ноу-хау, что пасек толстый был, а толстого не было в наличии. Поставил два тонких, типа как от кассетной деки. И работает. Не знаю, правда, надолго, но, конечно, толстый в итоге нормальный возьму потом. Вот. Ну, пришлось потрудиться. Наверное, все упомянул, что здесь фиксил. Вообще хорошая модель, одна из последних, наверное, у Mitsubishi. Перед тем, как они уже такие дешевые стали делать. Мыльница 551.